Петин кот перед дождем всегда чихает. Сегодня кот чихнул. Значит, будет дождь, думает Петя. Прав ли он, Коля? Нет, коты вообще-то болеют. И что? Ну, поэтому это было просто чистая случайность. Это могла бы быть чистая случайность. Могла быть не случайность, могла быть случайность. Хорошо. Можно? Если дождь, то перед ним Петин кот всегда чихает. Да. Чихает. Но не обязательно, что Петин кот чихнул, а завтра дождь. Ну, в общем, да.